Вот какой карьер рядышком. Возле дороги. Ну, такой он большой. Достаточно. Едем дальше. Теперь мы снимаем это движение. Большой карьер. Самый большой практически в городе Биробиджане. Сегодня вот специально поехал показать этот в ходе движения. Мне помогают съемки. Супруга моя затянута. Ну вот. Можно еще так посмотреть.
карьеры на Щукинке. Карте можно будет потом посмотреть. Катя, Щукинка. Коренной веробежанец, привет! Здравствуйте! Приезжайте, российские рыбаки, ЕАО, на щуку! Вот, правильно! Представьтесь, как, кто вы? Ну, рыбак! Все, спасибо большое, хоть как зовут? Евгений! Евгений, большое вам спасибо, Евгений, что мы с вами уже не первый раз встречаемся, и вы мне подсказываете, где надо рыбачить. Вот, благодаря вашим советам, в том числе, мне удалось поймать в этот раз 4 щуки и еще другую плотву. Так что спасибо. У нас карьеры рыбные. Да, и вот рыба, здесь, да, вот здесь у нас вот промыло беру, и сейчас уже туда не проедешь. Как я покажу вам по карте, сейчас туда уже рыбаки не ездят. До свидания. Всего доброго. Давай, дергайся, дергайся, дергайся. Во-во-во, вот так вот. Попляши, попляши. Такая маленькая речечка, Щукинка протекает, попадает в различные водоемы. И пактой тоже локальник.
так далее, и так далее, и так далее. Чего-то на дальше и течет. Глубокая осень. У кого фотоохота, а у меня фоторыбалка. Вот один рыбак стоит, что ловит там. Вот. Так сказать, местное население подъехало. Пока ничего. В нашем случае будет фоторыбалка. Ну, идем на фоторыбалку. Достаточно уже так все пересохло здесь. У этого воды большой. Пойдем посмотрим, где там орка бера. В это утро прозрачной прохладой звонко песню поет надо мной. Конец октября. Листья все уже опали. Особой красоты нет. Вот это заливчик от дыры. Там уже косой уже. Бера. Бера сейчас очень маловодная. Уровня воды тоже здесь нет. Не прощайся со мной. Мы с вами гуляем. Обозреваем окрестности. Давно никто не ездит. Она уже заросла. Облака. В основном рыбаки ходят пешком. Тишина. По прогнозу будет ветер. Но прогнозы не всегда сбывают. Сегодня это как раз подходит. Хотя нет, вот дует. Небо клин, журавлины уносит. Вот мы находимся в районе реки Щукинка. Птичий крик. Смотрим, какие здесь водоемы. Замирает вдали. Не прощайся болото какого-то. Со мной моя осень. Температура плюс 3, плюс 5 градусов. Мне гроздь подари. Ну, где мало воды, там уже все замерзнет. Осень, кудесница осень. Облака над притихшей землей. Осень, ах, милая осень. Я прошу, будь подольше со мной. Вот череда водоемов. Осень, на карте будет более понятно, что это такое. Осень,
облака. Кубань. На пяти рядом находится дачный поселок. Осень, там ты тоже горит. Милая осень, я прошу, будь подольше со мной. Ну все. Сейчас надо поймать большую. Ну где ж ты, щука, блин? Когда ты уже схватишься? Вот такой красивый бублер. У вас же зор, щуки. Вера рядом река. Вот за этой косой. Что еще надо? Что? Ничего не клюет. Thank you.
падают листья, падают. В воздухе вода кружится. Под ноги золото взвелятся. С ветром несутся по улицам. Зелень цветами радуги. В лужах они отражаются. Люди, как везде разные. Хотел поехать на рыбалку в Белгородское. Пригласил Володю с тобой, благодушного товарища. Ну, блин, без 10 назначенного времени он позвонил, сказал, что заболел. И никто больше не захотел быть на природе, на свежем воздухе. Последние теплые дни и почувствовать. Не хотят. Ну ладно, что ж, вот, посмотрите, какая красота, вот солнышко вылезло. Ах ты осень, моя осень, недотрога. Наслаждение одно. Падают листья, если бы еще вот поймать бы что-нибудь такое большое, трофейное, чтобы цены не было этому дню. Но пока ничего не получается. Хмурится. Капли на землю падают, клин журавлей и крики птиц, сердце уже не радуют. Так что ж ты, осень, закрутила, завертела, не любила и любить не захотела, закружилась листвою у порога. Ах ты, осень, недотрога, недотрога. Закружилась листвою у порога. Ах ты, осень, моя осень, недотрога. Льдина гирлянды на проводах над головой качаются. Где-то шпана дворовая по подворотням шляется. Дым сигарет, гитары звук, сердце тоскою мается. Так что ж ты, осень, закрутила, завертела. Не любила и любить не захотела, закружилась листвою у порога. Ах ты, осень, недотрога, недотрога, закружилась листвою у порога. Ах ты, осень, недотрога, недотрога.
оттуда нам горят. Походил, побродил, порыбачил, позабрасывал тут вот, попытался поблеснить. Ой, ничего не получается, никто не клюет, никто не ловится. Слушаю, прислушиваюсь, никого нет. Там далеко, куда я забрел. Одному, конечно, адреналин получаешь хороший, когда рыбачишь вот по таким кущобам, пустотам. Все для зрителей, все для друзей. Смотрите. Благодаря мне вам лазить не надо по этим кущобам. Надеюсь, что не зря я провел это время. Вот. Надеюсь, что было и будет вам интересно посмотреть. До встречи! Осень лисица бульвары хвостом заметает. Ветер салага руками сгребает листву. Золото в лицах осенняя хмарь отражает. Осень, бродяга, с тобой как с женою живу. Как с женою живу. Как с женою живу. Роняет лес. Ну, вот березы медь. До самого последнего дотянул. Теперь домой. От скуки можно умереть. Тоской себя замучить. Тоской себя. До свидания. Карьеры, еду я домой. С тобой как с женою живу.